море дуб зеленый, золотая цепь на дубе том. И днем, и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Идет направо, песнь заводит, налево сказку говорит. Там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит. Там на неведомых дорожках следы невиданных зверей. Избушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей. Буря мглою небо кроет, вихри снежные крутят. То, как зверь она завоет, то заплачет, как дитя. Ученый малый, но педант. Имел он счастливый талант, без принуждения в разговоре, коснуться до всего слегка. Мой дядя самых честных правил. Когда он шутку за не мог, он уважать себя заставил и лучше выдумать не мог. Сквозь волнистые туманы пробирается луна. На печальные поляны лед печальный цвет она. Унылая пора, очей очарование. Приятным я твоя прощальная краса. Люблю я пышные природы увядания. Багрец и в золото одеты небеса. Я помню чудное мгновение, передо мной явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты. Я вас любил. Любовь еще, быть может, в душе моей угасла не совсем, но пусть она вас больше не тревожит. Я не хочу печалить вас ничем. Мороз и солнце, день чудесный, еще ты дремлешь, друг прелестный. Пора, красавица, проснись, открой сомкнутые неги взоры, навстречу северной авроры, звездою севера явись. Вечер, ты помнишь, вьюга злилась, на мутном небе мгла носилась, луна, как бледное пятно сквозь тучи мрачные желтела, и ты печальная сидела, а нынче посмотри в окно.